Так, работает, да? Ага, все. Приветствую, мои дорогие подписчики YouTube и моей страницы подписчики Facebook. С вами Виктор Анатольевич, киевский блогер-инвалид. Ну что могу сказать? Вентилятор новый приобрел, слава богу, работает. Вот, слава богу, такой мне попался в этот раз темно-синенький, меня устраивает. Или сиреневый, кому как удобно. Меня устраивает, хорошая, дешевая вещь. 450 гривен обошлась мне этот вентилятор. Маленький аккумуляторный. Надолго хватает, сидишь себе, балдеешь. Ну, здесь как-то они чуть то ли получше, то ли аккумуляторы поставили, не знаю, батареи эти аккумуляторные. Но в прошлый работал очень коротко. Этот, работает нормально, в принципе. Если на второй скорости вообще можно надолго очень держаться. Очень надолго. А прошлый был вообще, я же говорю, быстро разряжался, зараза. Надо было постоянно либо пауэрбанк с собой носить к этому вентилятору, либо розеточку, постоянно подключаться к розетке. Ну, то есть такая себе ситуация, я вам скажу, дорогие мои, откровенно. Не очень удобно было. А здесь я заметил, я уже успел. Вчера только доставили, вчера днем доставили, ближе к обеду. И, в принципе, я уже его успел потестировать, проверил, как он сколько работает. Ну, нормально, нормально выдерживает. Отлично все, можно спокойно балдеть дальше. В случае жары, вот как сейчас у нас сейчас плюс 26-27 градусов, ну, плюс-минус, тепла. Ну, в общем, чтобы вы понимали, погодка такая себе. Ну, все равно. Не жарко совсем, как это было до недавно, но и не прохладно. Нормальная погода вообще, умеренная. Так, водичка рядом на всякий случай стоит моя. Боржоми стоит рядом. В общем, получила недавно пособие свое. Чтобы вы понимали, получил я его не совсем недавно. В общем, если так вот быть приблизительно, ну, в общем, 4 суток назад я получил свое пособие по инвалидности. Оплатил сразу за кабельный интернет и мобильную связь. Это минус 880 гривен. Бац! Дальше. Пришлось срочно вот заказывать данный вентилятор. Минус 450 гривен. С учетом доставки на дом. В интернет-магазине заказал. По акции цена была. Бац! Все, денег нет. Потом нужно было сделать закупку. Соцработница пришла как раз в пятницу. Была у меня. Сделала среднюю закупку необходимых мне продуктов важных. Элементарных самых. И здесь уже сумма затянула на 1450 гривен. Ну, можете посчитать, сколько какие затраты. Плюс у меня, что еще? Еще затрата была одна. За газ только пришел счет, я оплатил. Он пришел в субботу, на удивление. Я его оплатил, в принципе, вчера. Только я оплатил вчера. Но я через интернет плачу, поэтому там не имеет значения, когда ты платишь. Сервис доступен круглосуточно, онлайн-сервис, поэтому можно оплатить в любой момент, когда тебе удобно, если есть финансы, позволяют. Осталось за воду, за электричество заплатить, там, за вывоз мусора, ну, все такие коммунальные вот эти все, так сказать, услуги. Все это вот, в общем, вы поняли. Но это все, зараза, вот как раз я все это оплачу, и у меня ничего не останется. Чтобы вы понимали, мне сейчас осталось, сейчас у меня где-то 2700 гривен осталось на карте. Сейчас, уже меньше даже. С учетом оплаты, там даже меньше сейчас уже, чуть-чуть. Я же оплачиваю потихоньку по счетам, коммунальным, и все. И от моего пособия скоро совсем ничего и не останется, скажем так. Вот такая вот жесть, дорогие мои. И нужно мне снова будет всех тормошить местных, всех просить, у кого возможно, чтобы выжить, чтобы эту копеечку, чтобы я мог пропитаться. Мне еще нужно лекарства, я еще не все заказал, мне еще заказал же лекарства. Мне обошлось 270 гривен немножко лекарств, потому что на большее бы у меня не хватило, мне нужно рассчитать было финансы так, чтобы мне хватило аж на коммунальные услуги, чтобы оплатить. Понимаете, да? И пришлось мне лекарств меньше взять, чем я обычно беру. Я обычно беру больше, заказываю лекарства.
Но мне же на месяц, сами понимаете. Это упаковки, это затраты таблеток, обезболивающих, успокоительных. Я их не заказал еще. Я заказал только маленькую часть, чуть-чуть совсем. Гематоген только заказал. 5 штучек, зараза. И вот вам, пожалуйста, с учетом доставки 270 гривен. Бац! В общем, чтобы вы понимали, от моего пособия уже почти ничего не осталось. То есть мне не хватило даже на таблетки обезболивающие, успокоительные заказать. Ну и за затраты на вентилятор, вынужденная затрата, важная очень. И непредвиденные затраты, кстати. Что тот у меня старый сломался вентилятор, пришлось сразу срочно покупать, заказывать новый. Но я сразу 2 суток ждал, пока они там его отправят, эта компания, продавец, отправит курьерскую службу, чтобы мне доставили. Я 2 суток добивался, требовал, чтобы быстрее, чтобы его доставили мне. А потом на следующие сутки только доставили, чтобы вы понимали. То есть я 3 суток я ждал этот вентилятор, чтобы вы понимали на секунду. Да, вот такая вот же. И так у нас вот логистика, конечно, у нас хромает из-за этого российского террора военного. Ну, сами понимаете, кто знает, тот знает, что у нас творится. В общем, вот такие вот ужасы. Что еще? Но, слава богу, все доставили все мне вовремя. Я переживал, что мне лекарства 2 суток ждать. Слава богу, доставили мне четко, день в день, как я заказал. Ну, на следующий день. Лекарства доставили на следующий же день. Вентилятор. Все в один день мне вчера все доставили. Слава богу, мне не пришлось ждать у моря погоды, как говорится. Все мне доставили вовремя, ну, как я и попросил, как потребовал, чтобы мне доставили быстро, как насколько можно быстрее. Без всяких задержек. Доставлено было. Слава богу, они постарались выполнить и доставили быстро все. Я обрадовался, что я получил все, что я хотел, вовремя. Единственное, что, дорогие мои, у меня такой неприятный момент. Ремонт сливного бачка в санузле, что я планировал, к сожалению, придется отложить на следующий месяц, если у меня получится в следующем месяце. Потому что все, у меня на это финансов уже нет. Увы и ах, к большому сожалению. Вот такая вот жесть. Пришлось отложить. А что делать? Что еще, дорогие мои? Ну, ничего хорошего, я вам скажу так откровенно, нету. Одни стрессы, живем вот так под стрессом. Я в недоедании, в недосыпании. Сна нет не потому, что там тревоги, но бывают и тревоги, и взрывы, это дьявольщина вся за окном творится. Вот эта война проклятая. Атаки эти и все прочее противника. Но и еще и не боли сильные, ноги, поясницы, бывает еще и зубы болят, мне же зубы больные, лечить не за что, возить мне некому туда к стоматологу. Ну, то есть, сами понимаете. Ну, можно, местные, есть у нас такая конторка государственная, которая лечит зубы, стоматология государственная. Для таких, как я, бюджетников, ну, для таких, как я, льготных категорий, лечат зубы бесплатно, но они ставят некачественные материалы. Вы знаете, я бы не хотел, честно, зря потратить свои финансы на то, чтобы меня таксист отвозил несколько раз на неделю, ну, допустим. Потому что социальная служба на такси своем не будет меня возить вот так вот 4 раза в месяц. Не будут. Они возят только 2 раза в месяц, максимум. Это все, 1-2 раза. Дальше все, как хочешь. Ну, то, что вы понимали, либо за твои деньги, либо такси нанимаешь за свои деньги, если у тебя есть. То есть, ну вот, в общем, как-то так получается. И получается, что я не хотел бы потратить свои средства, эти несчастные копеечки, на такси службу, чтобы меня отвозили туда и назад. Ну, вы поняли, домой и к стоматологу, к стоматологии и обратно домой. Я не хотел бы, что мне поставят в итоге некачественные материалы, ну, во время лечения зуба. Я не хотел бы, чтобы потом это все, извините, грубо говоря, через месяца 2-3 вылетела эта пломба вся. Я не хочу такое. Мне такой сервис не устраивает, где используют некачественные материалы. Это рассказывали те льготные категории, те лица-инвалиды. Мне рассказывали, что не советуют туда обращаться и лечить там зубы. Уже если есть финансы позволяют, то лучше частная стоматологическая клиника, там тебе полечат, все качественно сделают, материалы хорошие. Ну, то есть поняли, пломбы будут качественно поставлены. А это, говорят, они делают кое-как. В общем, вы поняли, да? Материалы низкокачественные, поэтому не посоветовали, нет смысла, это потраченное время будет.
поездки потраченные. Просто напрасно. А я не хочу. Я не миллионер, чтобы выбрасывать свои деньги на такси, зараза. Мне это не устраивает, мне не надо такое. Но зубы лечить нужно, но я понимаю, но не за что. Нет у меня таких денег больших, чтобы лечить зубы. Я вынужден мучиться. Как-то так. Бывает, застреет там что-то, застрянет с еды. Я пытаюсь это выковырить, вытащить зубной щеткой там. У меня есть там. В общем, бывает очень, непросто, я вам скажу. Мучаюсь, в общем. Ночью бывает так заболит зуб, но не знаешь, куда сидеть. Я беру пакетик Немесил. Это такое средство от боли в зубах, короче. Зубов. От боли зубов. Разогреваешь теплую воду, он растворяется, размешиваешь ложечкой и пьешь, и, вы поняли, получишь зубик, и проходит через некоторое время вся боль, как рукой снимает. Он дорогущий, сейчас подорожал этот пакетики Немесил, подорожали. Что еще? Нет, есть еще народные способы, типа чеснок, раскусить больным зубиком чеснок. Вы знаете, тоже помогает, тоже уникально. Глушит боль, причем так быстренько глушит. Уже проверял. Но это надо много чеснока очень, чтобы вы понимали. Чеснок у нас дорогущий, поэтому я сильно так уж позволить не могу его прямо трынкать. Использовать точнее. Приходится тоже экономить. Все приходится очень экономить. В общем, как-то так. Но я каждый день кушаю. У меня в рационе каждый день пол головки лука. Это стабильно. И маленький, зубчик чесночка. Вот у меня стабильно каждый день это в рационе питания имеется. Это вам так для понимания. Квашеная капуста, салат обязательно. Ложечки 2-3 всего. Но я все равно это использую каждый день. Вот я стараюсь, чтобы это все зеленое яблоко, если не получается красно-желтое, как уже там выходит, потому что зеленые дорогие очень яблоки, очень дорогие у нас зеленого цвета яблоки. Черный шоколад без добавок я стараюсь, чтобы был у меня в рационе. Маленький кусочек от плиточки я обязательно в день съедаю. Черный шоколад без добавок. Вы поняли, чисто черный шоколад. Но стоит он дорого очень. Это для меня дорогое удовольствие. Я не всегда его могу позволить себе приобрести, скажем так, через соцработницу купить. Вы поняли. Что еще? Я стараюсь, чтобы боржоми у меня было в рационе, хотя дорогущая водичка, очень дорогая сразу. Я ее не всегда тоже могу себе позволить, приходится брать, скажем так, дешевый аналог минеральной водички, в разы дешевле, которая стоит по такому же объему, но в разы дешевле. Приходится соцработнице мне брать в разы дешевле, когда у меня финансы не позволяют взять боржоми, потому что это дорогое удовольствие. Она мне берет подешевле минеральную водичку. В общем, как-то так вот. От местного производителя. В общем, вот такие вот дела. Что еще? В общем, я стараюсь, чтобы у меня в рационе яйцо было одно, куриное яйцо. Обязательно в день, чтобы у меня хоть съедал, чтобы у меня это было в рационе, я стараюсь. Если от благотворительного обеда от социальной службы есть это яйцо, там, допустим, вареное, то, конечно же, я свои яйца не применяю, какие у меня есть в холодильнике лежат. Когда нету, то я применяю. Вы поняли. Кушаю. Яичницу делаю на сковородке так, а потом во второе и кушаю так блюдо. Вы поняли. Вот так я выхожу с положения. Такой у меня рацион питания. Меня просили как-то расскажи о своем рационе питания. Вот это каждый день у меня такое скромное. 2 хлебчика у меня. Бывает по-разному. Какой соцслужба привезет, она в основном черный привозит хлеб. Вот у меня 2 хлебчика, если в рабочие дни, то с понедельника по пятницу я вот так питаюсь. Что у них там есть на первое, на второе? Суп без мяса, без чего-либо, пару овощей, полмисочки. Если добавка супа или борща, это хорошо, тогда полноценная порция первого. Второе всегда в ограниченном количестве, оно всегда малое. 3 ложечки кашки, допустим, какой-то там. В общем, они в основном кормят нас соцслужба, таких как я, нуждающихся. Она кормит подопечных, таких как я. В основном это ячневая крупа, там, это, как она еще называется, ячка, это, ой, как же она еще называется, выпала с головы.
В общем, вы поняли, вот такие вот крупы. Простые, потому что, видать, оно дешевле просто. В основном это, я же говорю, рис редко бывает. Гречка тоже редко бывает, крупа, когда они там делают нам. В основном это самые-самые стандартные, такие самые дешевые варианты. Овсяная крупа, о, да, овсянку делают нам, овсяную кормят кашей, овсяной и этой. И я уже сказал, ой, блин, меня выпадает с головы, зараза. И ячневая. Вот в основном вот это все, что они нам в основном нас кормят. Это 3 ложечки, чтобы вы понимали, вот так на порцию. Полмисочки. Ну и там кладут то ли суфле кусочек, то ли, например, там иногда бывает типа омлет такой, знаете, вот сделанный там. Ну, кто понял, тот понял. В общем, вот как-то так вот и все. Вот. Ну и в качестве салата бывает могут 2 ложечки салатика, например, с помидоры, огурцов редко. В основном это капусточки. Кладут капусточку, ну типа квашеной капусты. Либо просто лучок, там, допустим, с огурчиками. Ну вот такой салат они делают. Я говорю, редко, когда бывает салат из огурцов, помидоров, мелко накрышенный. Ну, короче, вы поняли. Порезанный мелко. Вот такое вот 2 ложечки, вот так вот, совсем вот. Ну, просто вам даю понять, как нас кормят. Кормят, конечно, ужасно, я скажу вам сразу, недоволен. Я постоянно ощущаю недоедание, это слабое все, это очень слабо. Раз в день это ни о чем. Я же раз в день кушаю, чтобы сэкономить продукты свои. Поэтому я кушаю раз в день. Но я стараюсь, чтобы у меня плавленый сырочек был. Обязательно. И мне соцработница берет со счетом на неделю. Я стараюсь, я говорю, чтобы у меня вот в рационе было более-менее что-то, знаете, такое, ну хоть как-то питательное, хоть как-то что-то. Конечно, у меня есть там батон нарезной, она мне берет на неделю. И я вот этот батон нарезной пытаюсь растянуть на неделю, чтобы вы понимали. Да, это вам просто для понимания всей ситуации, что происходит. И вот так я пытаюсь все это растянуть. Удовольствие, скажем так, мягко говоря. Ну, в общем, вы поняли. Вот что происходит. Ну, это если вкратце. Я стараюсь, говорю, чтобы у меня в рационе было вот все необходимое. Редко бывает, когда, например, из питья, ну, с напитков, они же стандартная порция, это первое, второе, и что попить, и какая-то булочка там бывает. Элементарная простая булочка с сыром, с повидлом иногда бывает. Либо просто булочка без ничего, там типа с маком. Вот. Но они походу свои выпекают. Редко когда заказывают, в основном свои выпекают. Есть у них возможность. И вот одна булочка бывает. А бывает печенька, когда у них что получается. Редко, когда вафли там или что-то еще такое. В основном это печенька. Вам просто для понимания всей ситуации. Печенька или булочка. По одному кусочку. Ну, печенька бывает по 3 кусочка, потому что он все-таки меньше. А булочка одна только. Ну, вам просто для понимания всей ситуации. Ну и что еще сказать. Чтобы попить, самое такое, это в основном у них чай или компот. Бывает иногда кисель, редко. Какао бывает иногда. А бывало такое, вот недавно я вообще был в шоке. Пол чашечки какао, я вообще был в шоке. Чтобы вы понимали, я был очень расстроен, рассержен на такое отношение. И они суфле не положили. Вот бывает такое, что они что-то не докладывают. Во второе, допустим. Ну, или там, допустим, к чаю. Бывает, что-то не докладывают. Я в шоке иногда, конечно, я возмущаюсь. Жалуюсь. В общем, куда нужно. И так не кушаешь ничего нормально. И так с деньгами туго. А они еще тебе питание, как говорится, искусственно урезают. То есть, понимаете, да? То есть, бывает, не доедаю. Я часто не доедаю, зараза. Не могу нормально поесть. Мне из-за этого плохо бывает. Слабость иногда бывает. Я иногда хожу, бывает, по дому. Я мало того, что и так еле хожу, еще за стенки бывает, иногда держусь, мне бывает так плохо. Вот такое у меня бывает время от времени. Бывает, падал раз было, сознание потерял, упал на полу, просто на ровном полу, просто дома.
Вот так вот, такой ужас. Вот так над нами эта сатанинская система издевается, вот такой геноцид творится. Нормально не могу себе позволить не покушать с этим всем отношением, с этими копеечным пособием. Ничего не могу себе не полечиться, не покушать. Вот так вот и, в общем, все происходит. Вот такой вот ужас весь. Понимаете? Вот так и мучаюсь. А что делать? А выбора нету особо. Но ничего ты не сделаешь. Что жалуешься, не жалуешься, до одного места у них в бюджете средств не хватает. То есть нормальное питание, кормление они не могут обеспечить, таких как я. Социальная служба. Потому что у них не хватает финансов. Ну, с бюджета государства выделяет недостаточно финансов. Ну так отвечают мне, скажем так, уполномоченные лица, ну, от социальной службы. Ну, в общем, как-то так вот. Ну, что тут поделаешь, если у них не хватает финансов? У меня тоже нет финансов, не хватает. Ну, поэтому такая вот ситуация. В общем, вы поняли, о чем, что происходит. Кормят нас очень мизерно, очень слабо кормят. Питание вообще слабое. Мне иногда, знаете, иногда шучу. Пайка как в концлагере. Вот мне иногда шучу так, знаете. Ну, шутка-то плохая, конечно. Печальная, но это факт. Это вам так просто для рассказов. Уборку генеральную я так и не дождал. Я жду, но что-то я вижу, что я чувствую, что я не дождусь этой генеральной уборки. Социальная служба мне морочит мозги. И в итоге я так подозреваю, что они в этом году мне вновь не сделают генеральную уборку в квартире, в моем жилье. И я опять буду дышать дальше целый год пылью, грязью, в общем, как-то так вот, для понимания. Ну, в общем, вы поняли, в чем ситуация. Походу у них в бюджете совсем там беда. Надо же и себе в кармашке, тоже ж денежки надо себе присвоить некоторые. Поэтому, походу, мне не сделают, я так подозреваю, чувствую, что не будут они мне, социальная служба не будет мне делать генеральную уборку в моем жилье. Хотя по плану обслуживания должны это делать, обязаны. Но не делают. Раз в год обязаны делать таким, как я, генеральную уборку. Но, увы, не делают. Могут опять мне сказать, что у них без бюджета не выделены средства. Но понятно, что бесплатно никто уборку делать не будет, генеральную тем более. Сами понимаете. Вот такая вот печальная ситуация. Вот так мы живем в Украине, в Киеве. Такие инвалиды, как я, больные люди. Вот. Ой, кошмар, короче. Так что, знаете, печально, когда ты зависим от всех других людей. Финансами я зависим от других людей, от государства, от общества зависим. Уборкой, там, обслуживанием я зависим также от соцслужбы, то есть от других людей я зависим. И вот знаете, печально, когда ты ничего не можешь поделать, с этого вырваться ты не можешь по состоянию своего здоровья, потому что лечиться не за что, возможностей нет. И ты вынужден зависеть полностью, фактически от других людей. Вот такая вот печальная ситуевина. Грустно, печально, но факт. Ну, вот такая у меня жизнь сложилась в мои 44 года. Что я теперь не в состоянии самостоятельно выйти из дома и куда-либо поехать, потому что мне нужно возить, сопровождать. Я теперь сам не могу с квартиры толком даже выйти, нормально пройти. Вот так, до чего я дожился, до какого ужаса. Ну, в общем, вот так вот. Что еще? Я констатирую печальные факты. Но опять же, мои спутники по жизни, я напоминаю, продолжают меня окружать. Это одиночество, нищета и болезни. Вот мои спутники жизни в мои 44 года. Увы, увы и ах. Вынужден констатировать. Ничего поделать не могу с этого. Вырваться я, к сожалению, всего не в состоянии. Ну, в общем, как-то так вот. И заработать невозможно по удаленке, ничего не могу. Из-за моего слабого компа, с компьютера слабым железом. Не могу ничего позволить, что я раньше мог позволять, пока эта сатанинская система у меня не изъяла компьютер. Мой тот, который предыдущий, мощный, хороший был компьютер. Я его по акции тогда купил, заказал в одном интернет-магазине в свое время, зараза. А теперь все, хренушки. Теперь этот у меня слабый комп, с которого я сейчас записываю с веб-камеры видео.
Он слабый, на нем невозможно делать то, что я делал до этого на том компьютере мощном. Что у меня его забрали служители этой сатанинской системы. В общем, как-то так вот. И теперь у меня возможности нет. А такой, как тот, я уже не куплю сегодня. Потому что он уже стоит дорогущих денег, которых у меня нет. Просто я не могу себе позволить это. Компьютер нормальный приобрести. Не могу, все. Это для меня очень дорогое, недосягаемое, как говорится, удовольствие. Вот такая вот печаль. Не с моим копеечным пособием по инвалидности. Поэтому мне приходится только просить. У меня другого выхода нет. Просить помощи. Все, а по-другому мне никак не выжить. Просить помощи у местных... Ой, забыл. 19 часов. Забыл... Ух ты, уже пора заканчивать. В общем, дорогие мои, я не буду сегодня слишком долго. Я не знаю, что делать теперь. Ищу помощи у местных жителей Киева, Украины. Прошу, чтобы мне помогли выжить, потому что реально плохо очень. Очень плохо. Когда ты не можешь себе позволить ни пропитаться, ни полечиться, ничего. Мне надо деньги на лекарства, чтобы докупить необходимые, важные для меня лекарства. Успокоительные, обезболивающие нужно докупить, таблетки. Они суммарно стоят очень приличных денег, ну для меня. Мне нужно пропитание нормально. Вы поняли, я вот озвучил недавно сумму, какая у меня уходит на неделю пропитания. На сегодняшний день это выше 1000 гривен. Ну вот так, чуть-чуть выше. Чуть больше 1000 гривен. У меня уходит на полноценную закупку на неделю самых важных элементарных продуктов. Ну вам просто для понимания всей ситуации. А в выходные, как я питаюсь, давайте я уже завершу насчет питания. У меня еда быстрого приготовления. Вермишель быстрого приготовления. Супчик или борщик. Суп или борщ. То есть быстрого приготовления. Вот так я и питаюсь, вот, чтобы вы понимали. Никакого тебе ни мяса, ни сыра, ни колбасы такой полноценной, нормальной, как мы понимаем. У меня только колбаска нарезка 80 грамм присутствует. Она просто дешевле всех. Ну, самая доступная. Потому что все остальное стоит космос. Просто очень дорого. Как-то так. В общем, чтобы вы понимали. А я ее на хлеб просто кладу там по 2 кусочка на хлеб колбаски этой. На неделю мне хватает этой колбасы нарезки. Да, мне хватает с головой. Вот так вот хватает. Научился экономить, растягивать удовольствие, как говорится. Ну, в общем, вы поняли всю ситуацию, что происходит, насколько все мрачно и печально, дорогие мои. Я, наверное, буду заканчивать, да, я уже все долго уже говорю. Я описал вам весь свой рацион питания. Но я пью свой чай, у меня там есть пакетики чая. Быстрые, ну вот эти. Раз-два положил в чашку и все. Оно уже тебе под кипятком, оно уже тебе дало цвет, вытащил и все, и дальше. Я на 2 раза пакетик, один пакетик я использую на 2 раза, растягиваю. Получается, нормально, дает цвет. На 3-й уже плохой цвет, можно выбрасывать пакетик, я уже знаю чая. Ну и сахар, и все, и вот так я, в общем, на выходные я пью свой чай, короче. Но бывает иногда социальная служба, человек, который развозит благотворительные обеды от социальной службы, бывает, что у них нету что пить. Бывает и такое, вообще я в шоке. Иногда такое бывает. Я опять же пью свой чай. Ну вот так-то так, ну а что делать? Это затраты, конечно же, для меня это затраты дополнительные. Потому что быстрее заканчивается сахар и чай. Ну пакетики, нужно заказывать, опять покупать пакетики чая. Ну упаковку чая. И опять на сахар тратится. Ну, в общем, как-то так. Он просто для понимания всей ситуации, дорогие мои. Вот так вот я питаюсь, чтобы вы понимали. Можете себе, вообразить, нарисовать картину моего питания ежедневного. Вот так у меня все мизерное, такое все ограниченное. Вот. В общем, кошмар. Понятно, что с таким питанием не будет нормального здоровья. Я некоторым людям объясняю, они не понимают. Или делают вид, что не понимают. Что с таким слабым питанием будут и волосы выпадать, и ногти трескаться, и все будет. И ничего не поможет никакие народные средства. Ничего не поможет, если не будет нормального питания полноценного. А я не в состоянии себе это питание нормально организовать. Не по моим копейкам инвалидным. Ну, в общем, как-то так. Вот такая вот ситуация. Поэтому я вынужден вот мучиться вот так, страдать и мучиться. И еще под стрессами находиться. В общем, вот что нам устроила эта сатанинская система. Нормального питания нет.
Лечения нет нормального. В общем, никаких условий для жизни нормальной, стабильной, спокойной нет. Вот такая печальная вот ситуация. Это сатанинская система, ну я же говорю, они, в общем, не планируют ничего улучшать нам. И законопроекты не планируют принимать необходимые, жизненно важные для таких инвалидов, как я. Это такое вот мое правительство в моей стране, на моей земле. Вот такая печалька, дорогие мои. Увы, вынужден констатировать. Увы и ах. Так что мучайтесь дальше, как хотите. Ну, по сути, нам правительство так и говорит. Они копейки кинули, а ты дальше как хочешь, так и выживай на эти копейки. А то, что на них выжить невозможно, на эти копейки моего пособия по инвалидности, в 5000 гривен, это их не волнует никого ничего. Ну, в общем, как-то так вот. Я не знаю, я дальше прошу, пожалуйста. Ну, я уже, думаю, вы догадываетесь, на что мне нужно, я уже описал. Значит, мне нужно на лекарства еще где-то около 1000 гривен на лекарства, важные, необходимые на месяц мне, упаковки таблеток нужно заказать. И мне нужно на продукты, это на, ну считайте, что на 3-4 недели еще. В общем, на месяц по сути, ну можно на 3 недели, я там посмотрю уже как. Это, ну блин, это порядка 3000 гривен. Это если по минимуму, если экономно очень. А дешевле не получится, потому что цены сумасшедшие. И вот на каждую раз в неделю закупку, раз в неделю, ну и посчитайте, по 1000 гривен. Если 3 недели, это 3000 гривен мне нужно на пропитание. На 3 недели. Вам просто для понимания всей ситуации. Ну, либо у кого уж как позволяет ситуация, то можно хотя бы на неделю мне помочь денежкой, чтобы у меня было на пропитание что-то. Ну, в общем, чтобы вы понимали, это вообще все, вот я описал выше ситуацию. Все хреново. Я же говорю, мне часто плохо бывает. Я бывает даже теряю сознание. Падаю. Зараза. Хорошо, что головой ни разу еще не ударился. Вот что творится. Еле-еле, говорю, передвигаюсь с трудом. Вот такой вот ужас творится. Нет нормального ни питания, ни лечения, ничего нет. Ничего себе не могу позволить. И таких, как я, у нас миллионы инвалидов. Вот таких малоимущих, нетрудоспособных. Таких инвалидов с детства, которые никому, по сути, не нужны 300 лет. Я вам просто констатирую голый факт. Вот просто вот как есть говорю. Поэтому тяжело здесь выжить. В Украине, в Киеве тяжело выжить. Таким, как я, больным людям. Тяжело. Когда ты ничего себе толком позволить не можешь. К большому сожалению. Я часто прошу помощи у людей. Да, часто, очень приходится просить, чтобы выжить. Помощи, чтобы мне на карточку кинули денежку. Хоть немножко. И вот так вот я пытаюсь выжить, потому что иначе не выживешь. Вот такой вот ужас. Вам просто для понимания всей ситуации. Еще эти стрессы, эти атаки, эти российский этот терроризм, этот военный. Ну, в общем, вы поняли, о чем я. Это все очень, знаете, на психику хорошо давит, хорошо очень влияет. В негативном смысле, имею в виду, хорошо. Негативно очень воздействует. На здоровье, на психику, на все. Но всем же наплевать этим уродам наверху, этим упырям. Что нашим зеленым, что кремлевским. Им лишь бабло, деньги, много денег кровавых этот капитал. Никак не нажрутся, не удавятся этим капиталом кровавым, нечисть это вся поганая. Выполняют планы глобалистов, чтобы сокращать наше население, нечисть поганая. Ну, в общем, они свое получат, точнее их дети и внуки. На 7 поколений вперед получат. Проблем со здоровьем на всю жизнь. Будут расплачиваться их дети и внуки за их грехи. Вот этих наших руководителей, которые не хотят мира на нашей земле и стабильности, и спокойной жизни, которые подвергают нас опасности простых людей. Особенно таких больных, как я, которые сами не в состоянии никуда идти и выходить. В общем, я все сказал, в принципе, мне добавить уже особо нечего. Они свое получат, все это нечисть поганая наверху. Это все им вернется. Вернется всемеро и прилично вернется. В их жизни и в их родных, близких, детей, внуков. Все будут расплачиваться за эти грехи, за эту войну проклятую, искусственно развязанную.
нечисть вся эта поганая, она ответит, все ответят, хорошо, за эти грехи свои. В общем, как-то так вот. Единственное, что меня мысль какая утешает, напоследок добавлю, это то, что я служу Иегове Богу, живому настоящему, и я не боюсь смерти. Я знаю, что если я даже и погибну в этом, то я просто оживу потом. После Армагеддона я встану с могилы и буду жить вечно на земле, в земном раю, в новом мире. Вот что меня утешает. То есть, поэтому я особо не боюсь так прямо. Конечно, есть стресс, чисто по-человечески мне страшно, да, чисто когда там гремит за окном, и все, мне дрожит весь дом здесь. Да, это страшно, действительно. Морально-психологически это тяжело, это правда, да. Но что как будет, так будет, я спокоен, я не переживаю особо. Мне все равно физически, то есть деться некуда от этого всего ужаса за окном. Как-то так. Вот такой вот ужас творится. Но я не переживаю сильно, если погибну. Ничего. Я просто засну временно, смертным сном в могиле и буду спать до Армагеддона, пока Иегова Бог не покончит с этой всей сатанинской системой правления на земле. И его Сын Иисус Христос. Пока все неверные не погибнут в огне, в вечном пламени огня. Ну, в общем, как-то так. А такие, как я, есть шанс жить вечно в земном раю на земле. Ну, в общем, вы поняли, о чем я говорю. Кто понял, тот понял мое вероисповедание. Вот так я верю, да, так я вижу жизнь. Поэтому я спокоен, я знаю, что просто если погибну, вот умру, то я просто, буду временно пойду в могилу спать смертным сном до Армагеддона. И все, и буду себе отдыхать в могиле от этого всего ужаса. Не буду видеть всего этого кошмара. И не буду мучиться. Вот это вот. Каждый месяц головную боль вот эту испытывать. Как его выжить, где достать эти копейки, деньги несчастные, чтобы выжить, чтобы пропитаться. Чтобы лекарства были необходимые, потому что без них тяжело мне очень. Боли такие сильные бывают, что хоть на стену лезь. В общем, вот такой вот ужас творится, дорогие мои. Поэтому я спокоен, в принципе, я особо не переживаю, если что со мной случится. Я просто знаю, что это временный уход в могилу, смертный сон, временно. А потом встану после Армагеддона, потому что я праведник, а праведники имеют шанс на воскресение. То есть, понимаете, да, на продление жизни и уже вечная жизнь будет. Здесь, на земле, в прекрасном земном раю, который Иегова Бог и его Сын Иисус Христос устроят в свое время. Я так верю, и так и будет, да и аминь. Без колебаний. А вся эта нечестивая, вся эта система, она рухнет, она будет уничтожена навсегда. Вместе со всеми неверными слугами сатаны. Ну, в общем, вы поняли, о чем я говорю. Ну, вот как-то так вот. Вопрос только, когда это будет. Вот здесь большой вопрос. К сожалению, Священное Писание, Библия об этом не сообщает точную дату. Поэтому мы не знаем, не можем знать, когда это будет. Ну, ждем, верим и ждем, что так будет однажды. Что это произойдет. В общем, как-то так вот. Все, я все рассказал, дорогие мои. Прошу еще раз у местных жителей Украины, Киева, там, других стран соседних, может, если у вас поддерживает межбанковская система, в общем, переводы денежные. Я не знаю, можете на карту мне либо помочь. У меня есть в профиле моего YouTube канала, профиль мой. И там описаны все ссылки, где я нахожусь, в каких соцсетях. Можете зайти на мою Facebook страницу, там закрепленные публикации, есть просьба о помощи, моей публикации. И там мои реквизиты карт банковских, карты украинских банков. У меня других банков нету карт, только украинских двух банков. Райфайзен, Авальбанк и банк Ощад, то есть Сбербанк, но украинский, наш банк, то есть понимаете. Поэтому вот это все, что я имею, к сожалению. Больше никаких вариантов я не имею. Ну, можно еще по системе международных денежных переводов мне сделать перевод. Например, Western Union там или MoneyGram. Ну, вот как-то так. Вот эти вот. Можно по них перевести. Я получу извещение. Вы мне только свяжитесь со мной в Telegram, в личка. У меня тоже указано в моем профиле. Telegram личка. Свяжитесь, я вам дам, в общем, сориентирую вас данные. Я, чтобы потом получил извещение о направленном мне переводе, и я выведу средства, не выходя из дома, в
приложениях банков моих, в одном из них я выведу, в общем, себе на карту средства с вашего перевода. Ну вот и все, в общем, как-то так вот. Можно и так, в общем, как-то так, просто для понимания. Ой, прелесть, какой балдеж. Как свежо, как хорошо. Вентилятор работает, фух. А я все равно пить захотел. Во рту, в горле пересохло во рту. Ой, боржоми, моя любимая водичка. И полезная очень. Все, я заканчиваю, я все рассказал. Мне уже добавить нечего. Извините, что с волосами что-то не так, если... Потому что я не расчесываюсь. Я уже не буду повторяться, почему. Все знают, почему я не использую расческу к волосам. Не хочу, чтобы у меня пучками выпадали волосы. Из-за этого слабого питания, из-за этого кормления слабого, мизерного питания. В общем, как-то так вот. В общем, вот так вот и мучаюсь, живу вот так. Ладно, буду заканчивать. Прошу, кто может мне помочь. Я буду благодарен, рад любой помощи, любой денежки. Даже небольшой сумме я буду рад. А так суммарно можно собрать на пропитание мне. На пятницу мне нужно собрать денежку. Потому что в пятницу приходит моя социальная работница, и чтобы я дал ей карту, и на карте были средства, чтобы она пошла в магазин, сделала закупку продуктов. То есть, сами понимаете. Не будет средств, понятно, что ей не за что будет. А за свои она не будет не делать закупку. Ну вы же понимаете, я же дать не смогу вовремя. Поэтому она не хочет частями, а я не хочу. Сразу так не могу, потому что у меня у самого нужд выше крыши. Поэтому она не будет за свои. Если у меня не будет средств, она может тупо развернуться и уйти. Вот и все. А я могу остаться голодным. Вот что может произойти. А мне этого очень не хотелось по состоянию здоровья, я не вытяну. Голодным, без еды. 2 суток выходных. То есть они же не возят, социальная служба не возит обеды. В субботу-воскресенье они не возят обеды, эти благотворительные. Поэтому, сами понимаете, не хочу остаться на выходных голодным. Но прошу меня помочь. Мне. Кто может, я буду очень благодарен. Неважно, с какой вы страны, если возможность денежных переводов банков, ну вот этих, международная система денежных переводов работает в вашей стране, то вы можете мне помочь, в принципе. Только свяжитесь со мной в личке, в Телеграм. И я вам там сообщу некоторые свои данные, то есть, чтобы вы могли сориентироваться, и чтобы я мог получить извещение о направленном мне переводе. Дальше я разберусь сам. Я уже выведу средства на карту, не выходя из дома, я повторюсь еще раз. Это не проблема вообще. Я все это сделаю, организую. Единственное, что комиссия, зараза. Вот комиссия банки хорошую комиссию берут за вот этот вывод средств по денежным переводам международным. Ну вот это есть момент такой неприятный, что комиссию они. Ну я надеюсь, что, я не знаю, там, если сумма будет небольшая, то и комиссия будет небольшая, если сумма большая, то и комиссия будет большая. Да, и еще одно. Ну ладно, я потом, может, сам как-то. Нельзя переводить, если мне на карту будете переводить украинского моего банка, у меня счета социальные, карты у меня социальные. То есть на них поступает пособие, выплаты социальные по инвалидности. Нельзя на эти карты большие суммы переводить. Нельзя, иначе у меня будут ненужные неприятности большие. Поэтому только небольшие суммы. Небольшие это в пределах, за раз это до 1000 гривен можно. Не более. Лучше больше не нужно. Можно 1,5, это где-то, 1,5-2 тысячи, это максимум за раз, это максимальный предел, это все. Нежелательно больше, потому что, вы понимаете. Вы можете как-то указать там в комментарии к переводу, что это благотворительная помощь, типа там, или что-то подобное. Так, чтобы они видели там, мониторинговая финансовая служба специальная, чтобы они видели, что это как помощь мне, как благотворительность, а не как заработок, там, доход, понимаете, да, чему? Тогда будет другое дело. Подчеркивайте в комментарии перевода средств. Вы поняли, если вы мне на карту банковскую прямо будете переводить, то учитывайте, пожалуйста. И подчеркивайте, что это помощь, как благотворительность, подчеркивайте. Это типа, либо добровольное пожертвование, либо там, в общем, вы поняли. Материальная помощь, но лучше всего указывать как благотворительность. Указывайте как ваши переводы, как благотворительность, тогда это будет проходить без налогов, без всяких поборов, сборов, как они это у нас любят делать. В общем, вы поняли.
тогда это будет, ну, может, и комиссии даже не будет. Понимаете, да? Ну, как-то так вот. В общем, буду благодарен любой помощи, потому что мне реально хреново очень. Недосыпание, недоедание, вот это постоянные проблемы, стрессы и нехватка лекарств важных, необходимых. В общем, очень хреново все, вам скажу. Очень. Мне, мягко говоря, очень-очень плохо. Очень меня это все задолбало, вот эта вся жизнь такая вот эта. Под стрессами, под проблемами, под нуждами постоянно. Весь постоянно на нервах, блин. Это ж пипец просто. Ну, в общем, как-то так вот. Поэтому прошу помощи, кто может помочь Виктору Анатольевичу, киевскому блогеру-инвалиду, малоимущему инвалиду, нетрудоспособному с детства. Буду очень благодарен. Ну, я так уже подчеркиваю. Нужно, ну, я же не сильно много прошу прямо уже. Я выше описал, сколько мне денег надо, на что. Четко все расписал. Ну, вот так у меня сложилась жизнь, что я не могу иначе, ничего не могу поделать, к сожалению. Да и знаний у меня не так уже много для того, чтобы заниматься какой-то серьезной работой, к большому сожалению. Увы и ах. Ну, как есть. К сожалению, образования не имею как такового. Сами понимаете. 4 класса это не образование, думаю, многие понимают меня. Я, к сожалению, отношусь из умственно отсталых детей к умственно отсталым отношусь, увы, к большому сожалению. Так я и прошел весь свой путь в школе-интернат для слепых детей и для инвалидов. Вот так я и прошел. 8 лет, зараза, по 4. Программа 4 класса 8 лет тянуть. Это та еще тема, блин. Можете себе представить, как у меня проблемно. Я даже выучить больше 4 строк проблема. Больше 4 строчек мне тяжело выучить наизусть. Выучить тяжело. У меня в школе была такая проблема. Я не мог выучить стихотворение, где больше 4 строчек. Я не мог выучить, просто не мог. Даже пересказать мне была целая проблема. У меня воспитатели и учителя в шоке были, ну что настолько у меня проблемы с развитием было. Но никто мной особо не занимался, ничего не особо, им было пофиг. Ты для галочки кое-как сделай, а там параллельно мы поставим в журнале там 3, 2 там и плевать. Вот так у нас было, вот так к нам относились, никто к нам особо в интернате внимания особенно к таким, как я, умственно отсталым детям, не уделял особо. Никто нами особо не занимался. Да, меня кормили 3 раза в день, и причем хорошо кормили. Да, ну то есть мне обеспечивали там, белье меняли там, ну вы поняли, постельное. Определенное время. Да, там, ну вы поняли, мне, короче, обеспечивали, ну как бы за мной смотрели, иногда бывало одевали какие-то там обноски, какую-то там бэушную одежду там выдавали там время от времени, то есть на замену типа. Или пополнение своего гардероба, если так можно это назвать. Ну вы поняли. Да, это было все. И я говорю, бывала у нас материальная помощь, да, они предоставляли, там гуманитарная помощь, иногда там иностранцы привозили в наш интернат помощь. Но в основном самое лучшее доставалось старшеклассникам, а таким как я, нам, то есть доставалось, ну то, что осталось. Поняли, да? То, что осталось. Вот так это было. Ну, в общем, как-то так вот. Вам просто для понимания всей вот ситуации такой печальной и мрачной, я так мягко скажу. Ну вот так и было все, да, описываю как было. Вот такая моя жизнь была в интернате, не сахар, я вам скажу. Да, кормили хорошо, да, одевались, пытались обуть, одеть пытались там нас. Но никто нами серьезно такими, как я, не занимался умственно отсталыми детьми. Никто особо. Им было всем параллельно. Им лишь было для галочки, чтобы ты выполнил их требования для галочки, как можешь. Лишь бы ты кое-как там выучился, да и все, и плевать им было на все остальное. Ну так, между нами говоря. Им было всем глубоко на тебя наплевать, особо. Причем за любую повинность наказывали. Да, бывало, наказывали. Вот шо-шо, вот это было. За любую, ну, провинность ты мог быть наказан. А наказания были своеобразные. Не хочу сейчас описывать. Не всегда, я скажу вам так, бывало очень неприятное наказание. Ну, как-то так вот. Вот так я провел свои детские и юношеские, года до выпускного провел в спецшколе-интернат. А моя группа была умственно отсталых.
Ну и все. И понятно, что никто с такими, как я, не занимался особо ничего. И моя бабушка особо мной так сильно не занималась, конечно. Ну, она давала мне, как бы, ну, она мне обеспечивала, то есть кормила, одевала, тоже там по-своему заботилась обо мне. Моим родителям было на меня наплевать, я вам так откровенно в конце. Моим воспитанием занималась бабушка. Мне растила бабушка, по сути. Вот так. Вот такая вот печальная жизнь у меня. И вот так вот я вот и рос. А бабушка вообще, когда умерла в 2008, то я и подавно был никому не нужен, чтобы вы понимали. Вот такая вот печальная ситуация. Знаете, когда ты себя чувствуешь никому не нужным, это очень неприятно. Я уже давно, конечно, школу, интернат закончил, да, еще в 97 году. Вышел, выпускной был, табель с тройками. Все уроки, какие там они преподавали в этой спецшколе, интернат, у меня были на тройке, абсолютно многое, что на тройке было. Я такой троечник вот выпустился со школы. Ни образования толком за плечами, ни опыта, ни знаний, ничего особо нет. Я вспомню эти года, это было очень тяжело. Ну что мне оставалось? Нетрудоспособный, больной весь. Ну как, не как сейчас прямо. Я еще тогда ножки были более-менее здоровые. Я мог без костыля даже ходить тогда. Это ж когда было, сами я был юный совсем там парень. Вышел со школы. А куда идти? Никому я такой не нужен. Тяжелое таскать не могу, копать не могу, много чего делать не могу, то не вижу, на один глаз только вижу. Кому я где нужен? И то под носом вижу, еле-еле. На второй не вижу ничего. То есть, поэтому кому я где такой весь больной нужен? В принципе, у меня куча болячек уже тогда было, но не настолько, как сейчас. Сейчас вообще букет целый. Понимаете? Я нигде никому такой не нужен. Выяснилось, что я нигде не подхожу никому. Со мной много возни, со мной много вороки. За меня ответственность большая. Никто не хотел вообще ни с предприятий местных там. Никто не хотел меня нигде брать. Я запросы подавал. Могут ли там, узнавал. Даже созванивался. То бабушка звонила, спрашивал, то я звонил. Тогда еще была жива бабушка. Никто, отказ везде был мне. Все, не подхожу. Первая группа инвалидности, это не рабочая группа, все, они не хотят ответственность лишнюю. Не нужна никому такой инвалид, никому не нужен. Все. Со мной много мороки. И ни один работодатель не хотел, даже до сих пор, не хотят, никто со мной никакой мороки, в общем, лишней не хотят. Ответственность, большая головная боль. Зачем она надо? Им всем, понимаете, да? Ну, в общем, как-то так вот. Ну и получилась вот ситуация. Я пошел, ну, скажем так, с протянутой рукой в станцию метро, стал и просил милостыни. И так я жил вот долгое время. Так я долго-долго-долго просил милостыни. Ну, потом через некоторое время пришлось остановить это, я перестал. Но потом, когда я уже вновь ощутил нужду, ну, у меня уже был под рукой интернет, уже доступен был, это был 2010-2011 года, у меня уже стал доступен интернет. У меня появился дома, мне знакомый один подарил свой БУ, то есть старый компьютер первый мой. Это слабенький был компьютер, еще слабее, чем нынешний у меня. Вообще там был, ой, вообще был ужас. Там на нем вообще особо ничего не разгонишься. С этим большим кинескопом вот этим вот ламповым, монитором таким, знаете, как раньше были. Это был первый компьютер мой личный был. Мне подарил там знакомый один. Подарил мне компьютер. Представляете? Ой, я как вспомню. Да, вот как-то так вот. Ну, я помню. А что я мог там на нем начать? Мне еле подключили интернет к тому компьютеру. Слава богу, пошло все, подключился. И я только впервые из дома начал использовать интернет. Дома уже, не где-то там, в каком-то там интернет-киоске. Ну, раньше были такие, кто знает, в 2000-х годах. Были такие. Да и в 2010-м они еще были. И еще были. Потом они уже начали исчезать потихоньку. Типа интернет-кафе. Кто знает, тот знает. Были у нас такие в Киеве. В свое время. То уже не надо было и тратиться прямо так. А вот это было терпимо, но все равно, сами понимаете.
Не надо было в компьютерный центр для общества слепых ездить, а это была проблема для меня, потому что там бесплатно можно было пользоваться интернетом. Но я ж, ну вы поняли, принадлежал к обществу слепых, поэтому, ну, я имел право бесплатно пользоваться интернетом в учебно-информационном компьютерном центре для слепых. И там меня научили уже компьютерной грамоте толком. Ну, то есть там меня всему научили, потом компьютер появился у меня уже дома, и я уже потихоньку вот так начинал свою блогерскую деятельность, скажем так. Ну, в общем, вы поняли всю ситуацию. И вот так потихоньку у меня все ушло. Я уже перешел в интернет, и в интернете уже просил у местных жителей помощи, чтобы выжить. И вот так я всю жизнь, считайте, что с протянутой рукой. Вот моя такая жизнь. Всю жизнь я прошу подаяния у людей, милостыню. Прошу, чтобы выжить. Вот у меня такая жизнь с тех годов. После школы у меня так оно и уже научился, знаю как что. Опыт уже имеется у меня жизненный. Как просить у людей, так сказать, милостыню, чтобы помогли мне выжить на пропитание. Бо ничего у меня не получалось. Я пытался там и на ту работу взять, и там по удаленке пытался. Ничего у меня не получилось, я нигде не продержался. Работодатели машут руками: иди гуляй, не нужен ты нам такой. А я почему? Потому что у меня нет опыта, нет образования, дипломов, ничего у меня нет, знаний особых нет. Ну и кому где я такой нужен? Я уже объяснял как-то. Не нужен я такой, 300 лет нигде, ни одному работодателю нигде. По удаленке даже не нужен. Ну и вот и все. Никто не хочет со мной возиться, это лишнее время тратить. Не хотят они, короче. Вот такая вот печальная ситуация. Ну и вот и все. Мне остается, что просить помощи. А мне еще и компьютер сейчас слабый на данное время. Сейчас у меня слабый компьютер, с слабым железом. Я ничего не могу на нем толком нормально делать, то, что я раньше умел делать за компьютером. Более-менее умел делать. На этом нету шансов. Здесь нет у меня возможности это делать, то, что я умел раньше. Ну вот так сложилось в моей жизни. Такая печальная ситуация. Купить новый, хороший, навороченный, даже бэушный не могу себе позволить. Потому что, извините, это затраты, это, ну, даже бэушный, это половина моего пособия. Ну, понятно, что я его не смогу выделить, потому что потом, извините, не оплатить за коммуналку, так долг еще больше вырастет. И у меня так есть долг за коммунальные услуги. Если я не плачу, ну, могут возникнуть некоторые ненужные мне неприятности. А я их не хочу, они мне 300 лет не надо, это нервотрепка. Ну, в общем, как-то так вот. Поэтому получается так, что голодным сидеть я не хочу, и за коммунальные услуги оплачивать нужно, особенно за электроэнергию, сами понимаете, за интернет и за все нужно оплачивать же. Поэтому у меня и так и получается, что я не могу себе позволить половины своего пособия на бэушный компьютер, более мощнее, чем у меня сейчас, выделить, чтобы для работы. Не могу себе позволить купить такой компьютер в интернет-магазинах. Потому что это довольно затратное удовольствие. Для меня это затратно, я не могу себе такое позволить. В общем, вот такая вот печальная ситуация. Все, дорогие мои, я буду заканчивать. Все, заканчиваю, я уже должен сейчас видос, пока видео загружу сейчас. Все, будьте все благословенны, молитесь за мир в Украине, чтобы эта вся дьявольщина закончилась, вот весь военный терроризм прекратился, соседа России, чтобы у нас в Украине наступил мир и спокойствие, наконец, и стабильная жизнь. Вот за что нужно молиться, просить его у Бога, чтобы он так устроил все. Чтобы вся эта дьявольщина на нашей земле закончилась. Да и аминь. Все, будьте все благословенны. Следующее видео сделаю, не знаю когда. Не буду сейчас заранее говорить. Когда будет какая-то необходимость важная, чрезвычайно важная, я запишу следующее видео. Извините, что долго. Прошу прощения, затянул. Рассказал чуть-чуть в своей жизни. Кусочек. В общем, вот такая вот ситуация моя. Такая моя жизнь. Такая моя судьба. Увы, я от этого деться никуда не могу, изменить ничего не могу. К большому сожалению. Все, будьте все благословенны.